Всем привет! Сегодня 13 сентября. Вот приехал на стройку. Погодка сегодня вообще классная, ни одного облачка нет. Кто не знает, меня зовут Владимир. Строю дом и стараюсь каждые 2-3 дня выкладывать видео с изменениями. Что у нас изменилось в стройке, что мы делаем. В общем, сегодня поехал, купил установочные пластины. Лева Мерлен заехал. Для двери. Причем были пластины и по 100 рублей. Нашел по 37, точно такие же, как по 107 рублей. Что там у них? Сейчас зайду к ребятам, посмотрю, что они делают у нас. Все закрыто, как обычно у нас. Открыто. Всем привет! О, ребята начали снимать опалубку. Привет, Хашем. Все. Сейчас меня все начнут ругать. Почему так рано снимаете? Ну вот у нас все застыло. А что нам ждать? Сейчас у нас уже ночью 7 градусов. Ну хорошо, нет нуля. У нас все сейчас на солнышке прогреется фундамент. Сейчас мы его еще прольем. Прольем водичкой его. Он прогреется и все у него будет отлично. Вот. Здесь мы уже тумбочки тоже залили под кирпич, потому что будет немножко выше у нас. Ну и остатки бетона мы залили за гаражом. Смотрите, вчера вот так вот. Поставили еще доску дополнительную, потому что мы будем снимать, чтобы мы могли снять опалубку рядом, которая была... Некуда было девать бетон. Ну и залили. Здесь все равно будем складывать какие-нибудь дрова, что-нибудь, не знаю, за гаражом, что не видно. В общем, весь бардак сюда занесем. Все равно ничего не будет видно. Вот. Ну, мы еще потом будем заливать. У нас после заливки перед входом мы будем заливать еще въездную группу. И когда останется бетон, мы здесь еще тоже зальем под этот, поставим под уклон, чтобы за забор у нас, под забор все сливалось. Вода лишняя. В общем, вот так вот. Все разбираем, опалубку. Наводим порядок. Привет, Рузя. Рузи у нас уже начал комплект строгать для гаража. Он уже отстрогал комплект досок для барбекюшки. Вот так. Все тоже проволоку спиливаем, на которой все держалось. Ну и с утреца, конечно, кофейку, как обычно. И смотрим на дверь, которую нам вчера привезли. Вот она такая дверка будет. Панель под дерево. Мне понравилось. В общем, недорого взял я. 38 тысяч с доставкой обошлась дверь. Вот. И коробка у него какая-то необычная. Обычно такие выступления. Я думал, запенивать коробку надо будет. А здесь, смотри, здесь все плитой минваты утеплено. 12 сантиметров толщина. Я думаю, и сзади такая у нас серенькая панелька. Тоже симпатичная вроде. Вот так вот. Купил, причем на рынке, на Каширский дом 3, да. Варшавское шоссе. Так, пойдем прогуляемся. Посмотрим, что у нас там Акубир делает. Мы его там одного оставили в барбекюшке. Тоже привез трубы для камина. Все, уже подготовили комплект. Есть доски. О, поставили брус, ребят, смотрите. Вчера все установили. А здесь у нас будут уже вот в эту сторону развернуты бруски стоять. Ну, они будут, все бруски будут к стропилам прикрепляться. Там у нас металлические уголки уже видно поставили, ребята. А с одной стороны поставили или с двух металлические уголки? С двух не надо, потому что у нас с одной стропильно, может быть мешаться. Ну, посмотрим. Привет, да. Да, не поздоровался, сразу уже говори. Вот уже. Всем подписчикам привет.
Да, вот Акубир выкладывает камин. В общем, арку мы уже выложили, можно снимать, она застыла у нас. Ну, вот так у нас получилось. Ну, в принципе, симпатично. Немножко я не угадал с конусом кирпича. Так мы выкладываем обычно 16 кирпичей. Вот такой же полукруг точно. А тут у нас 14 ушло. Ну, ладно, ничего, нормально. Все будет нормально. Ну и вот здесь вот сейчас будет на сужение уже идти кирпич. Вот эти пустоты мы тоже, наверное, зальем раствором. Можно было бы оставить их, но решили залить. Заливали, да? Да. Ну половину, да, залили. Вот так. Вот Акубир уже подготовился здесь. Себе леса сделал. Нам тоже надо выложить, понять, сколько у нас кирпича останется, чтобы на гараж. Мы же таким же кирпичом точно выкладываем, который мы дом выкладывали. Камин. А он у нас не печной, а пустотелый кирпич, поэтому мы и заливаем раствором после огнеупорного кирпича, чтобы температура не передавалась сильно на пустотелый кирпич, чтобы он потом не лопнул. Ну, здесь как бы не так нагреваться будет, там здесь все-таки уличная вентиляция воздуха. Сильно камин не будет нагреваться. Ну, вот я таких каминов уже сделал, наверное, штук 20. Первый камин я сам выкладывал, вот точно такой же. И потом решил ничего не фантазировать, меня он устроил полностью. То есть абсолютно там можно поставить до 10 шампуров. Так кажется, здесь мало. А так здесь абсолютно нормально. Сейчас снимем эту арочку. В общем, хватает нам. У нас нет столько гостей. На 10 человек хватает. Так, ну вот он наш домик. Сейчас пойдем с ребятами ставить, наверное, дверь входную. Потому что по ночам уже холодно все-таки. Ну вот сейчас Рузи у нас отстрогает доски. У нас будут красивые доски все. Потому что все доски будут на гараже, на барбекю, они открыты будут. А давно у нас от опалубки доски складывает. Тоже сразу уносим. Аккуратно складываем под забор, чтобы они нам не мешались. Мы вот думаем, что с ними делать. Доски много. Черновые потолки мы сделали. Я думаю, может быть, взять, купить щетку металлическую и пройтись, очистить эти доски. И потом что-нибудь тоже на обрешетку или куда-нибудь их. Просто это же первый сорт доски. Она без обзола вся идет. Так что вот так вот. Сейчас тоже покрасим эти доски. У нас будет все отлично. Ребята продолжают разбирать все. Колышки вынимать. Сейчас мы прольем все. Потом начнем копать. Вот здесь вот снимем 30 сантиметров. И завтра я хочу пригласить, позвонить машинка, чтобы песка приехала. Засыпем здесь песком. Ну и будем ходить, пока работать. И он как раз утрамбуется очень хорошо. Ну и будем проливать заодно его. Ну вот, погодка разгулялась. Я уже сгонял на рынок. Нам не хватило там 30 арматурин 3-метровых. Но заказывать машину смысла нет. Потому что нам сейчас она пока вообще не нужна будет, эта арматура. И в дальнейшем тоже, видимо, не очень нужна будет. Поэтому вот загрузил вот так вот в машину. И привез ребятам. Пойдем посмотрим, что ребята сделали уже. Сейчас уже обед скоро. О, ребята уже все почистили. Все почищают, убирают раствор лишний. Все, у нас чистота, порядок. Вот так вот, смотрите. Здесь уже можно даже газон сажать. Все выровняли. Все, что натоптали. Все, всю доску сняли. Что, красота. Начали мы размечаться 9 сентября.
10-го копали, 11-го опалубку делали, 12-го заливались. Сегодня все уже. Сейчас мы это все помоем шлангом. Вообще будет все отлично. Будем выкапывать. Все, Рузи у нас подготавливает доску к гаражу. Пойдем посмотрим, что там Акубир делает. Акубир настраивает музыку. У тебя перекус? Понятно. Вот я уже показывал трубы. Я купил 200-ю нержавейку миллиметровую. Мы их будем сюда ставить. Еще, наверное, полметра надо будет докупить. Все, устанавливаем. Потом мы установим сюда еще внутрь. Раньше я делал без нержавейки, но труба не очень хорошо себя зимой ведет. Поэтому мы сделаем... Оставим квадрат под трубу 250 на 250. Туда поставим нержавейку трубу и зальем бетоном. То есть по кругу еще 2,5 сантиметра бетона будет. Вот. Так что вот так. Вот так сейчас скоро выгоняет Акубир под трубу. И потом начнем уже трубу класть. Вот так же он. Брус я уже показал, как положили. Сейчас уже обед начинается, ребят. Рузи уже надо прогонять обедать, а то он ничего не слышно от работы рубанка. Все, Рузи, иди обедай. Обед уже. Как раз я хоть в тишине сниму. Все, уже обед. Вот так вот, смотрите, за 3 дня мы залили фундамент. Даже если вот пофантазировать, предложить, что вы строите дом 8 на 8. Здесь, смотрите, здесь под навес будет 6 на 8. Если так пофантазировать, говорю, фундамент для дома 8 на 8. Можно построить за 3 дня. В принципе, выкопал, проармировал. Сейчас меня, конечно, бетонщики будут ругать. А если еще буду говорить про цены, во сколько это обойдется вообще. Ну, то есть здесь бетона примерно на 86 тысяч. 14 кубов с доставкой. Арматуры здесь где-то в районе 30 тысяч рублей. Доски, пускай на опалубку еще там на 4 тысячи рублей. Опять. Ну, там полкуба, пускай 7 тысяч рублей. Песка, машина, пускай там 10 тысяч рублей. Пускай даже, как сейчас вот по всем ценам, которые тут берут бетонщики, можно фундамент под дом сделать где-то в районе 250 тысяч. Ну, небольшой домик 8 на 8. И за 3 дня. Ох, ладно, будут ругать, конечно. Все, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, если понравилось видео. Будем показывать дальше, как мы делаем крыши. Я хотел сегодня крышу на барбекю начинать делать. Но Акубир попросил оставить его в покое сегодня. Он будет класть камин. Ему надо доложить камин. А то его все время дергают туда-сюда. А там надо доделать, конечно. Все, вот мусор убираем. И сейчас будем здесь раскапывать. Всем пока.